Так, Бакси нового, 3 комфорт. Не теплообменник, точнее, я его уже поменял. Это не оригинальный. Он у нас потек. Было все мокро. Все в воде. Я его поменял, сейчас даю давление. Все вроде сухо, давление у нас 1,5. Почистил фильтр, грязи было немерено. И такое чувство, что еще. Конечно, бак сейчас заполняется, трубка здесь засорена. Но проход есть к ней. Проход к ней есть, так как давление набирает потихоньку, но не успевает. Стоит еще дополнительный бак, поэтому не страшно. 12-литровый еще стоит плюсом. Даже 24 литра. Но тут у нас пока перекрытый котел, поэтому на один бак только накачать пока что. Чтобы поменять теплообменник, ой, кричат тут, нужно верхнюю часть снять с дымохода, потом отцепить штекера, вытащить их с верхней крышки, крышку снять, снять турбину. Турбина на 2 болтах держится и просто на нижней защелке одевается. И здесь еще кожух стоит, так вот под 45 градусов, тоже вытаскиваем, и все, мы там видим сверху 2 болта, раз, два, и теплообменник находится на 2, в стенку заходит, на 2 сальниках. Сальники сразу под замену, я их подобрал резиновые, там обычно. Вот что кричат так. Вот, и вытаскивается старый, прям выдергивается сюда вперед, и также новый вставляется. Чуть замял, сейчас поправлю. Так, почешу. Вот, давление переборщил. И под замену здесь у нас вот эти плиты, так как они были все мокрые. Вот это именно часть вся мокрая была, и с этой стороны все текло. И она вот отсырела, просто тупо полопалась. Аж горелка вся ржавая. Давно текло.